Крутой фильм. Ага. Мужик! Эй! О, вы храпите? Я? Да. Да ты шо? Да не, я же фильм смотрю. Вы тоже сейчас хотим посмотреть? Подожди, а как-то он уже... Пропустили. Мужик! Я тут в интернете читал, что если посвистеть человеку над ухом, он перестает храпеть. Ну давай попробуем. О, перестал. Извините, перестал. Да блин! Мужик, Что, все? Закончилось? ты опять храпишь. Не закончилось нифига. Мужики, реально, извините, но я не специально. Моргнул просто на секундочку. Все, я реально больше не буду. Нормально.